вы делали хорошего ради любимого человека? Я всю жизнь для него и прожила. А что вызывало у него улыбку? Да все, ласковое слово, все, человек растаял. Что делали приятное вот любимой женщине? Какие приятные поступки делали? Че такие сложные вопросы с утра? Сегодня день всех влюбленных. Че? А что делали для любимого человека? Для любимого человека, чтобы все ему было хорошо. А это, ну, например? Чтоб питание у него было хорошее, любовь была к нему. А что вас делает счастливой? У меня счастливая жизнь, дети, муж, семья. Чтобы женщина ваша улыбалась, что вы должны? Дарить надо. Что? Что ей нравится. Ну что нравится вашей женщине, расскажите. Ну что, ты нравится, наверное. А сегодня день всех влюбленных. Что вы ей подарите? Да. Пенсию. Внимание уделять, помогать во всем. Ну и что еще? Любить друг друга. Ну вот это точно, любить друг друга, да. Ни в чем себе не отказываюсь. Не ругаться. То какой-нибудь приятный подарочек, который бы ее удивил. Ох ты, какой молодец, расщедрился. А вам что такого дарили, чтобы вы вот прям были счастливы? Мне уже давно никто не дарит, кроме детей. Ну хотя бы дети, это же тоже любовь. Ну, любовь дарят, цветы дарят, подарки дарят. Любовь дарить, радовать родных и близких. Ну. А что было бы вам приятно? Ну, доброта, отзывчивость. То есть, какие-то, ну, поздравления с праздником. Ну вот сегодня день всех влюбленных. Что хотели бы получить в этот праздник? Ну, какую-нибудь валентинку. Дарить цветы, говорить ласковые слова, покупать подарки красивые. Ну, внимание во всем, абсолютно. В поступках, в делах конкретно. Хорошие поступки ради любви. Честно, не скажу. Не было любви никогда. Ради любви все прощается. А скажите, вот какой у вас, какой подарок вызвал бы у вас просто вот счастье, хорошие эмоции положительные? Ну, наверное, цветы. Ну, у меня муж это всегда это любил, уважал, никогда не ругались. Всегда взаимо это было у нас понимание. Что дарил? Дарил золото, цепочку на руку. Ну, вот на шею, ну, вот такое. Золото, больше золота мне дарил. Но ездили отдыхать каждый год. Я же с севера. Вот, мы ездили каждый год отдыхать сюда, на юга,